Николай, после начала пресс-конференции Василий Тарыш сошкодит на письменные журналисты, але после того, я коротко прокомментую матч. Будь ласка. Хочу поздравить всех с 1 апреля. Э, немножко настроение подняли. Хочу сказать спасибо нашим болельщикам, нашим фанатам. Была огромная поддержка и самой базы нас сегодня сопровождала много машин в лице автофанов. За это им спасибо. То, что касается самой игры, то я не могу сказать что у нас сегодня на эта победа досталась нам э, легкой э, но для зрителя наверное все таки она была интересной было много борьбы было много моментов и наверное мы все-таки заслуженно сегодня победили журналист мы работаем, понимаете, у нас, я говорил уже раньше, много раз, может, повторяю, но тем не менее, у нас формируется новая команда, у нас много новых футболистов, с нами работает ряд футболистов с дублирующего состава. Мы проанализировали ошибки в предыдущих играх и... В тех играх тоже у нас даже взять ту игру с Олимпиком, не хочется ее вспоминать, но тем не менее мы играли неплохо в 60 минут, потом какой-то штопор и что-то произошло. Эти ошибки были проанализированы. и э, э, Те комбинации, те, ребята Это, на тренировках отрабатывают, и они эту неделю хорошо поработали. Э, поэтому э, то, что забили и радует то, что много сегодня создали. Ну, огромный плюс для ребят и им спасибо за самоотдачу, за тот характер, который они сегодня показали. Я сегодня на поле видел команду, но надо отдать должное и Волыни. Волынь крепкая команда, с Волынью всегда интересно играть и было напряжение у наших ворот после стандартных, что ряд высоких игроков и там было несколько моментов, где попали в штангу и могло бы случиться все что угодно. А второй тайм мы уже вышли знали, что Волын, предполагали, что Волын пойдет большими силами вперед и появлялись сезоны. Сегодня у нас получалось работать быстро с мячом, перемещаться без мяча. По крайней мере, мы настраивали так, ребят. И довольно-таки неплохо выглядели сегодня и Рыбинок, Мякушка, левый фланг. Очень много прострелов, много передач штрафную было с левого флана. Да, и все вся команда отработала. А что ты болит? То вы это результат того, что вы хорошо разобрали воли, и чем можно вы награете за эти такие комбинации? Вы понимаете, мы разбираем каждую игру, мы каждому сопернику готовимся. Безусловно, конечно, мы провели анализ игры, смотрели недостатки, смотрели, видели, понимали плюсы Волыни. Для себя как бы впитали ребята и в эти комбинации, эти там, ходов, там, там, трехходовки, двухходовки, там, игра в касание, в стеночку, они проходили, потому что э, мяч не должен застревать в ногах и разворачивать. Мы, есть зоны, надо вбегать туда, имея быстрых игроков на фланге, почему этого не использовать. Это сегодня получалось. Еще вопросы будут? Враховывая результаты этого года, скажите, пожалуйста, сегодняшняя не первая не Нет, нет. <сёк> все. Больше там Хорошо. Хорошо, спасибо. Спасибо. спасибо <сёк> Спасибо. <сёк>